الحمد لله الحمد لله الذي خلق فقدر وأحسن تقدير والصلاة والسلام على عبده ورسوله والذي أرسل بشيرا ونذيرا وعلى آله وأصحابه الذين آمنوا به وعزروه ونصروه وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. Бүтін барлықны юқтан бар етіп, һәр қайсысына тәқдирін дә белгіләуші, ол язмышына да көркем етуші, Аллах Раббыбызға хамды сәне, һәр мақтау ұлылауларымыз болса еді. Әлемлерге рахмет итеріп көндірілмеш, дүния хирет бәхтімізге себепші болған Аллахның хақ елшісі, сүйген бендесі, Пайғамбарыбыз Мухаммадин аль-Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллямга хайр дуа сәлемләребез, үммәтең дигән күңелләребездән туктаусыз салават шәрифәләребез дә булса иде. Аллаһның берлегенә, Пайғамбарның хаклыгына иман китереп, җан малларын кызганмышы иман, ислам нурын бөтен әлемләргә ирештерү өчен тырышкан әһле бәйтә һәм сахаба икрамларына һәм аларга бөтен изгелектә ияргән бәндәләргә дә Cümlemizge kıyamet gününe kadar Allah'ın rahmetleri, hidayetleri, danışlık, eminlikler olsaydı. Allah'dan başka mabud bil hakkı yok yalgız. Üzgüne ikenlike guvahlıkını birem. Cümlemizge imanlarımızını hayırlı, izgi ameller bile nurlandırıp yaşavilerini Rabbim Allah nasip eylesin. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın hak ilçesi süygen bendesi ikenlike guvahlıkını birem, şehadet birem. Cümlemizge ümmeti bulup yaşavilerimizni, sünnet-i seniyyesine iyerilerimizni, ümmeti bulup umur itip, ahir soluşumuzda da ümmeti bulup La ilahe illallah Muhammed Resulullah şehadet kelimesi bilen dünyadan ütülerimizni nasip ve müyesser kılsaydı. Kıyamet günde de ümmeti bulup kubarılıp Allah'ın rahmetine Habibi sallallahu aleyhi ve sellem'in şefaatine de erişülerimizde nasip etseydi. Dillerimiz gansat bulgan, Allah'ın ülşevinde mizanında olu bulgan bu mübarek şehadet kelimelerini birgeleşip eytik, bilgenlerimizde tekrar, bilmegenlerimizde inşallah yüreni bulur. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله إراق يقن نردن سيد الأيام جمعاكن حرمتلاب الله نجزي يرت مشتة İmanlı kardeşlerim bile birgeleşip cümğa farzını öteyim, rahmet hem rızasına erişim deyip gelgen muhterem aziz kardeşlerim, mümin mümine, müslime kardeşlerimiz, şekirtler hem ustazlar, kile almışı da Irak'tan bizim cümğamızda katnaşkanlarını da cümle gizini selamlayayım. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Allah Rabbimizin bitmesi rahmet bereketleri, Her iki dünyadaki selamı cümlemizge bulup, bu yurtuna kilülerimizin mübarek hem devamlı kılsaydı. Bugün elhamdülillah 2022 yılımızın fevral ayının 18. günü, Hicri 1443 yılımızın Recep ayının 10. günü, 3. cumgası barışalarımızga mübarek olsun. Сегодня, elhamdülillah, По милости Всевышнего, 2022 год, 18 февраля, а по хиджре пророка Мухаммаду, саллиллаху алейхи ва саллям, по лунному календарю, какой год? 1443. Раджаб, 10-й день и 3-я пятница, пусть будет благословенным. Пятница, какой день? Сайдул Айям, наилучший из дней. Хаджул Масакини валь Фукара, тех, кто не смог и на хадж,
хадж совершить для них и хадж это. Тех, кто не имеет возможностей. Потому что когда на доброе дело люди собираются, оно равняется. Пророк Мухаммад, саллиллаху алейхи вассалям, говорил, кто на хадж съездил, вернулся, даже тот, кто его первый встречает, поздравляет и обнимается, все грехи его спадают, как у паломника, как у хаджия. И где бы после этого он не встретился с людьми, рассказывает о хаджи, как там, что видел, как себя чувствовал, обменивается мнениями не только о хаджи, а о жизни. Как жить? Правильно ли, неправильно ли? То и это равняется хаджу, говорил пророк Мухаммад, саллиллаху алейхи вассалям. Но еще же пророк Мухаммад, саллиллаху алейхи вассалям, говорил, что в этот день Аллах, субхану ва тааля, завершил создание нашего праотца Адама, алейхиссалям. От нее уже и нашу прабабушку Хавва. И он же говорит о том, я не знаю, когда будет Кьямат. Это знает только Всевышний, но знаю точно, что он будет судный день. Когда? В пятницу. Даже при его жизни еще сподвижники пророка Мухаммада, саллиллаху алейхи вассалям, чуть-чуть, если облака появятся или дождь вдруг нагрянет, выскакивали быстрее на улицу, неужели кьямат? Если ветер какой-то сильный, а там и такие ветры бывают, хамасин, вся пустыня поднимается, никакой дымовой завесы не нужно. А в пятницу к ней мы готовимся. В четверг, Панджишамбыкын, все деяния поднимаются, Всевышний принимает. И в понедельник, и эту ночь, как прощальную ночь, каждый уверовавший проводит в молитвах, в покаяниях. День наступил, альхамдулилля, солнце выглянуло, уже и весна наступает. Как предопределил Всевышний, кьямата нету. И мы вспоминаем, что в этот день появился в этот мир наш праотец Адам, алейхиссалям. И приходим в мечети, помня, что мы все люди, его дети, его внуки. Собираемся на благодарственную молитву джума намазана, как повелел Всевышний. И послушать, и вместе помолиться, как ангелы, и послушать слова Всевышнего и его посланника Мухаммада, саллиллаху алейхи вассалям. А на самом деле кьямат ждем не только в четверг. Не ждем, не так нам, нет ж такого, чтобы не терпелось. Знаем, что для каждого человека, когда приходит последний час в этом мире, его кьямат уже наступает. «Мен мэта факада камат кьямату». Кто умер, кто отдал Создателю свою аманат душу, его кьямат уже наступил, говорит пророк Мухаммад, саллиллаху алейхи вассалям. Веришь, не веришь, но для каждого индивидуально со дня того, как Адам, алейхиссалям, и наша прабабушка Хавва были ниспосланы на землю, наглядный пример этого продолжается. Но он, Создатель, Творец, Фатир, всего, что мы видим и даже не видим, и даже предположить не можем, всего Создатель Он. Уже почти что 2 месяца мы смотрим одну суру, Фатир, расщепляющий. Она всего 45 аятов, 45 предложений.
ниспослан пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхи вассалям, в Мекке и Мукарраме. В самые трудные дни испытаний и пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхи вассалям, и кто за ним последовали. Подошли к 28-29 аяту. Но о киямате сегодня не только в четверг, не только в пятницу. Каждый день говорим. Потому что даже как будто без священных писаний, как будто человек может устроить его. Часть человечества, вся Европа и Америка говорят, Россия нападет на Украину, мы не оставим, вот 15-го, вот 16-го. Уже несколько месяцев. Нам уже и коронавирус, и омикрон, и другие микроны надоели. Даже и уже говорить не хочется. Но напоминает Всевышний. Каждый день десятки, десятки и сотни возвращаются в мир вечности. Даже если кто-то подумает, что эти болезни кто-то придумал, и что эта болезнь унесла, это с верой не имеет никакого отношения. Наш приход в этот мир и возвращение только от него. Так, значит, предписано. Наша страна, наш президент воочию говорит, никакой войны мы не хотим. А мы что, хотим, что ли? Да ни за что. Было, наши отцы и деды участвовали. И до Берлина доходили, могли и дальше. Потом опомнилась Европа и Америка, и они подключились вместе Гитлера и его бандитов, фашистов, уже в логове утихомирили. И до сих пор о них помним и молимся за них. Уже слез не осталось. А кто-то еще хочет, вот нападут, вот нападут, вот нападут. Военные учения проводят и прочее. А как не проводить? Амин рибатил хайли, Аллах Субханаху ва Тааля сам повелевает. Это не говорит о том, что все, что есть, тем более оружие, должен употреблять. Аллах Субхана ва Тааля в Коране Кариме говорит: «Валяуля дафу Аллахи ан-наса ба'дахум биба'д». Если Всевышний бы не удерживал одних другими, то в этом мире ни в мечетях, ни в храмах Божьих, ни в кельях, ни в монастырях не смог бы даже спокойно молиться, говорит Аллах Субхана ва Тааля. Человеку дана такая возможность вскипать. И шайтан, и его орды рядом всегда. И братские народы, и соседи натравливают друг на друга. Как это происходит сегодня наглядно. Перед глазами. Не только нашим родителям, бабушкам и дедушкам, те, которые покинули этот мир. И Ливия, и Сирия, и Иордания, и Ирак, и Афганистан перед нашими глазами. Когда вот такая беда, которая
охватила весь мир, эта эпидемия коронавируса, нет, чтобы забыть остальное. Все, чтобы быть начеку. Но и все силы употребить, чтобы помочь тем, кто болеется, и предпринять все меры к ее завершению, по возможности сил. Вроде, альхамдулилля, какие-то точки диалога наша страна и Америка, США, и Запад вроде находят. Все зачастили в Москву. И нашли. И вдруг на днях опять в Донбассе обстрелы. Всем, чем есть. Вы 16-го не напали, тогда мы, что ли? Получается. Поэтому нам, как каждую пятницу, молим о благословении всех добрых, праведных усилий руководства нашей страны и всех стран, чтобы Всевышний облагоразумил и благословил все усилия в укреплении мира и безопасности во всем мире. А она взаимна между всеми соседями и всеми людьми, как на дороге, как дома, так и между странами и между народами. Поэтому каждую возможность, фурсат и джума намаз мы используем для обращения ко Всевышнему о мире и благоденствии нашей страны и всех стран мира и всех народов. Если этого желания нет у верующего человека, у человека вообще, то вера его подозрительна. Расуль акрам, саллиллаху алейхи вассалям, говорил: «Лен тадхулю джаннета хатта тумину». Тысячи раз повторяем мы это слово. Завет пророка Мухаммада, саллиллаху алейхи вассалям. Ни за что не войдете вы в рай, пока не уверуете. «Вален тумину хатта тахаббу». И ни за что вы не уверуете, пока не полюбите друг друга. «Афаля адуллюкум аля шайин, ида фаальтумуху тахаббтум, афшу ссаляма байнакум». Указать ли вам путь к этому, к взаимной любви, согласию и миру? «Афшу ссаляма байнакум», говорит пророк Мухаммад, саллиллаху алейхи вассалям. «Приветствуйте друг друга, распространяйте мир и согласие». Это слова пророка Мухаммада, саллиллаху алейхи вассалям. Если полюбить не можешь, то хотя бы убери злость и ненависть. Начинай сотрудничать или торговать. С этого начинается. Так было веками. Когда это нарушалось, кому-то за счет кого-то хотелось послаще и побольше, возникали войны. И немало под прикрытием веры и религии. Одно из величайших имен Всевышнего – «Ас-Салям», дающий мир. Завершаем молитву, и он сам мир. Он создатель этого мира и нас. Завершаем молитву сразу «Ас-Саляму алейкум ва рахматуллах». Направо. «Ас-саляму алейкум ва рахматуллах». Приветствуем и ангелов, которые с правой стороны, всех, кто с нами молится, и всех, кто дальше есть с правой стороны, затем налево всех. И никого не можем разделять, потому что после ниспослания первого аята «Икра бисми раббика аллази халак» — «Читай именем Господа твоего, который создал». С того момента и до окончания мира все мы
независимо какой нации принадлежим, где мы ни живем, уммату Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям. Одно единое человечество. Кто как жил, верил, не верил, праведные или злобные дела, придет день, когда все предстанем перед ним. И там ответ держать. Друг другу мы и не прокуроры, и не должны быть никакими палачами. А чтобы и в тот день не опозориться, данную нам жизнь прожить так, чтобы уже в этом мире достичь счастья. Аль-муслиму ман салима аль-муслимуна мин лисанихи ва ядихи, говорит пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям. Мусульманин тот, от рук и языка которого никакого вреда не видят другие правоверные. Разве только правоверные? Афдалюн нас, анфаухум лин нас. Наилучшие из людей, наиполезнейшие для людей. Расул акрам, саллаллаху алейхи ва саллям. Мазала Джибриилу юсини бильджари хатта занантуху, аннаху саюварраф. Джабраил алейхиссалям над душами у меня жужжал. Насчет соседа. Я даже подумал, наверное, сосед, как и дети, будет наследником, мне говорил пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям. Аллах Раббам или бізге хам бүтін әлемге тынышлық именліктері насип әйлесейді. Тынышлық именлігі үшін күреші юлбашшыларымызға Аллах сонатыла хар изгішлерінде куат берсін. Бізге де дұға білен шунарға қатнашуларымызды насип әйлесейді. Аузу биллахи мінеш шейтан раджим. Бисмиллахи рахмани рахим. На прошлой пятнице каким аятом мы подошли? «Иннама яхша Аллаха мин ибадихи л'улема». Подлинно убояться Всевышнего, остерегаться будут настоящим искренним остережением ученые, богословы, улема, говорит Аллах Субхана ва Тааля. «Инна Аллаха азизун гафур». Подлинно Аллах Таля Он, сам Азиз, мощный, величайший, и силы, и куват у Него, и могущество. Гафур, и очень даже прощающий. Причем эти слова тут? Мы видели и слова сподвижников пророка Мухаммад, саллиллаху алейхи ва саллям. Кто такие ученые? Один, это слова Абдулла ибн Аббаса были, о том, что ученый, «Аль-Алиму бир-Рахмани мин ибадихи ман лам юшрик бихи шайян». Ученый тот, который познал Всевышнего из его рабов и не присоединяет ему никакого соучастника. «Вахалля халалаху вахаррама харамаху», который признает дозволенное Всевышним дозволенным, а кто тот и не признает, и признает харам харамом запретным. В этом не спорит, даже если не может воздержаться, все равно не спорит. «Вахафиза васиятаху». وَأَيْقَنَا أَنَّهُ مُلَاقِيهِ وَمُحَاسَبٌ بِعَمَلِهِ. И который всю жизнь старается сохранить завет Всевышнего, его повеление принимает, его установление принимает, и он подлинно точно знает, что он встретится с ним и будет держать ответ перед ним. Это Абдулла ибн Аббас, двоюродный брат пророка Мухаммада, саллиллаху алейхи ва саллям, говорит. Аль-Хасан аль-Басри говорил, это один из величайших ученых исламского мира,
الإيمان من خشي الرحمن بالغيب ورغب فيما رغب الله وزهد فيما سخط الله فيه. И вот этот аят прочитал. Он говорил: вера – это вера того, кто остерегается гнева Всевышнего, даже не видя его. И он стремится к тому, к чему устремляет Всевышний ко всем праведным делам. И он удерживается от того, в чем есть гнев Всевышнего. И прочитал вот этот аят. Ахмад ибн Салих аль-Мисри от Ибн Вахба и от Малика передает такие слова о том, что он сказал: «Инна ль-Ильма лейса бикасрати ривая». Знание, ученый, это не тем, что он приводит из книг вот такой, такой, такой. Это не библиотека. وَإِنَّمَا الْعِلْمُ نُورٌ يَجْعَلُهُ اللَّهُ فِي الْقَلْبِ. Настоящее знание, ученый тот, кому Аллах Субхана Таля через эти знания и светоч вложил. Нур. Сияет его сердце от этого внутри. И выходит наружу. Когда ночью идешь, если есть такие деревни, мы бывали, не только несколько сот человек, я знаю такие деревни, где по 15 тысяч человек живет, семь-восемь мечетей, ни одной лампочки ночью. Ни одной. И что тогда, когда проходишь в грязь? Не то, что не можешь найти. Ляпнулся. У них своя хитрость есть. Зачем лампочек нету? Чтоб чужие, говорят, не рыскали тут ночью. А в жизни... Поэтому знание – это и есть светоч. Не просто текст в книге. И приобретать эти знания. Расуль акрам, саллаллаху алейхи ва саллям, говорил: «Талабу ль-ильми фаридатун ли кулли муслимин ва муслима». Приобретение знаний – обязанность для каждого мусульманина и мусульманки, уверовавшему каждому человеку приобретать знания. Из Кур'ан Карима. И из сунны пророка Мухаммад, саллиллаху алейхи ва саллям, и сколько за историю человечества знаний было, все это для нас. И опыт наших отцов и дедов. Это тоже есть знание. «Инналь му'мина ля юльдагу мин джохрин марратайни». Уверовавший человек му'мин из одного логова змеи никогда два раза не будет ужален, говорит пророк Мухаммад, саллиллаху алейхи ва саллям. Именно поэтому Аллах Субхану ва Тааля детей так сделал, чтобы одна треть или одна четверть жизни на руках и в объятиях родителей проходили. Подготовка к жизни. Школа одно, университеты, институты еще, но главные знания – о создателе, об этом мире, о жизни, прежде всего, родители это должны давать. Каждый день настойчиво, с лаской, с любовью, чтобы они и в этом мире не споткнулись, и чтобы не опозорили сам и не опозорили родителей в судный день, когда предстанут перед Всевышним. А если знания есть, как вот здесь Малик, Абдуллах Анху, говорит, светоч. Поэтому мы сейчас видим аят, после этого идет, посмотрите. «Инна ладзина ятлюна китаб Аллахи ва акаму ссалата ва анфаку мимма разакнахум сирран ва алания, ярджуна тиджаратан лан табур». Подлинно те, которые читают книгу Аллаха, священное писание, которое Аллах Субхану ва Тааля и раньше посылал, это завершающий, последний печать
всем священным писанием в этом мире. Мы и в те верим, что от Всевышнего. Если какие-то изменения, не мы их делали, а есть с чем сравнить. На руках, альхамдулилля, где бы в мире Куран Карим не взял в руки, ни одной другой буквы там нету, все одинаковые абсолютно. На все 1000%. И до сегодняшнего дня никакого недостатка за 1400 с лишним лет никто не смог найти, сколько бы ни пытался. Подлинно те, которые читают книгу Всевышнего, «Ва акамус салята», и поднимают молитву, не развалились, совершают молитву стоя, поднимают ее. «Ва анфаку мимма разакнаухум сирран ва алания», и из того, чего мы им в пропитание дали, или из всего того, чем мы их наделили, говорит, ризык – это не только котлета. Это и здоровье, это и знание, это и сила, и возможности, и опыт. Все это ризык от Аллаха Субхану ва Тааля. Читают книгу Всевышнего, совершают в совершенном виде молитву, зная, что стоят перед Всевышним, хотя и не видят. «Вамимма разакнаухум юнфикун», из того, чем мы их наградили, из того всего, чего мы им дали, юнфикун, они тратят. «Сирран ва аляния», и воочию, и при любой возможности, говорит Аллаху Субхану ва Тааля. Значит, и алимам тоже, ученым тоже, богословам, учить, учить, и самому только в конуре сидеть не положено. Так же, как из достатка, закят, садака, ошер и прочее положено, вырастил 10 картошек, картошки, одну из 10 раздай бедным, неимущим и сиротам. Также из знания, то, что ты прочитал из книги Всевышнего. Поэтому мы одну суру, которая из 45 предложений, уже второй месяц смотрим. Еще, иншаллах, 15 аятов осталось. Зачем? «Ярджуна тиджаратан лен табур». Потому что они совершают бизнес, который никогда не пропадет и банкротом никогда не будут. Другой бизнес. Может, за минуту миллиарды сгорают. Вот сейчас во время пандемии. Сколько бизнесменов? Сколько денег пропало? Сколько банкротами стали? Миллиардеры. Десятками миллиардов. За один вечер пропадает. А со Всевышним никогда не пропадет. «Ямаль мискаля дарратин хайра ийяра», говорит Аллах Субхана Таля. Кто добро, благодеяние совершил, хотя бы на вес пылинки, он несомненно увидит. Даже в этой жизни. Это испробовано, испытывано в веках. А кто? «Ваман ямаль шарран яра». А кто совершил пакостный поступок, греховность, грех, прогрешение, он, несомненно, увидит, говорит Аллах Субхану ва Тааля, и в этом жизни. Это кармы называется, прочее, прочее сейчас говорят, но, несомненно, все это от Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля. Так он устроил этот мир. И это милость его, чтобы приобрели опыт, чтобы одумались. Все сойдет, тип уйламасын нарышин, Аллах Субхану ва Тааля шушину куйкан. «Ли уафьяхум уджурахум, ва язидахум мин фадли». И совершают они это, читая книгу Всевышнего, исполняя молитву и тратя из достатка своего, из знания своего. Они надеются,
что это? Эти дела, этот их бизнес со Всевышним никогда не принесет убыток и лиуафиягум уджурахум. И, несомненно, для того, чтобы Всевышний вознаградил их. И из милости своей он увеличил им. Иннаху гафурун шакур. Подлинно он, Господь миров, шакур. Очень и очень даже благодарный. Шакир – благодарящий. Шукран говорят по-арабски. Это превосходная степень. Шакур. Несомненно, Аллаху субхану ва тааля иннаху, потому что они ведут дела со Всевышним Создателем миров, который дает, не отбирая ни у кого. И Создатель всего, что мы видим и не видим, из ничего, по милости своей. И он, шакур, возблагодарный за это, несомненно, и гафур, и прощающий, очень даже. Вот этот мир, иншаллах, мы посмотрим еще 3-4 джума на продолжение этой суры. То вместе мы Куран Керим читаем. И даже наше просто слушание внимательно является ибадатом. Поэтому и джума намаз 2 ракиата, а не 4, как полуденная молитва. Аллах субхану ва тааля, до конца дойдем этой суры, он приготовил еще изумительнейший результат, анализ всей этой суры в Куран Кариме. И его посмотрим, иншааллах, в завершении. Ауруларыбызга хайры шифалар, саташканларга тауфиқ истиқаматлар, إلبزجاه حم بتون على مجات نشلق إمين لكلر ناصب إلى سيد وأقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم السميع الدعاء الحمد لله نحمده نستعينه نستغفره نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد بعدد من صلى وصام وبعدد من قعد وقام اللهم صل وسلم عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى أهل طاعتك أجمعين اللهم ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله يغفر لكم ولنا يا الله يا كريم وأقم الصلاة